Все в какие игры играете? Удочка. Какой национальности-то? Чеченские. И в какую вы игру играли уже? Утенок играем. А, сейчас будете играть, да? А что нужно делать, вы знаете? Да. И что? Надо надевать палку и перешагивать ее или перепрыгивать. И еще что? Задеть нельзя, да? Да. И кто задел, тогда что будет? На лавочку садиться. Ну, давайте.